В Караганде стартовал республиканский турнир по тяжелой атлетике «Мемориал олимпийского чемпиона Анатолия Храпатова». На престижные соревнования приехали сильнейшие тяжелоатлеты нашей страны. Маргарита Елисеева – победительница Азиатских игр 2014 года, мастер спорта международного класса. Участие в турнире имени Храпатова считает престижным. Маргарита планирует показать хороший результат и попасть в сборную Казахстана. Напоминает нам о том, что какие люди у нас были, именно вот Анатолий Храпатов, то, что он очень титулованный, он очень для нас показатели хорошие, и поэтому смотря на таких людей, то, что у нас были, мы тоже стремимся быть такими, как они, и то, что этот чемпионат действительно очень важно для нас тоже. То, что сейчас сделали для нас федерация, именно обстановку, именно условия соревнований, это на высшем уровне, почти как чемпионат мира проводится. Вот у нас в Алмате проводился почти так же, не хуже, даже чем-то лучше. Поэтому ощущение, как будто выступаешь где-то на мировых соревнованиях. По словам спортсменов, эти соревнования организованы на уровне чемпионата мира. Для участников и зрителей с музыкальным номером выступил один из участников группы «Дервиши». На церемонию открытия приехали звезды спорта, такие как Майя Манеза, Вячеслав Ершов, тренер Анатолия Храпатова Александр Стерликов и другие. В соревнованиях приняли участие более 60 спортсменов со всех регионов нашей республики, в том числе представители сборной Казахстана, победители и призеры международных и республиканских соревнований. По окончании этих соревнований мы дальше будем подготовку вести к чемпионату Азии уже к сентябрю. И по итогам этих соревнований, возможно, мы разделим команду. Часть будет готовиться целенаправленно к чемпионату мира. В ноябре будет в Хьюстоне лицензионный, а вторые номера будут готовиться к чемпионату Азии, который будет в Таиланде 3-12 сентября. Возможно, кто-то после Азии подключится и подготовку к чемпионату мира. Айгерим Бухтаева, Арман Бектубаев, Никита Косых, 5 канал.